Приветствую вас, жители Суперземли, на связи Кайрон. Сегодня обсудим с вами дату выхода следующего обновления и ответы комьюнити-менеджера по этому поводу, итоги масштабного нападения штамма Хищник и текущий прогресс главного приказа, очередное обновление настолки по игре, а также другие не менее интересные темы. Устраивайтесь поудобнее в своих адских капсулах, начнем сразу же после короткой, но полезной рекомендации. Думаю, многие из вас задаются вопросом, когда же выйдет следующее обновление и новый контент. Напомню, что ранее разработчики уверяли, что ближайший апдейт содержит как минимум исправление множества багов, улучшение оптимизации и FPS, а также будет, цитата, довольно насыщенным. В официальном дискорде Helldivers 2 игроки уже пишут обо всех вторниках на ближайших неделях, будь то 22 или 29 апреля, ведь это давняя тенденция Arrowhead и большая часть патчей выходила именно по вторникам. На эти предположения комьюнити-менеджер Баскинатор ответила так: на этой неделе никаких обновлений, извините, но я очень рада длинным выходным. Из этого ответа следует, что 22 апреля обновления не будет. Что касается фразы о длинных выходных, в Швеции с воскресенья 20 апреля отмечают праздник Пасхи, в связи с чем офис Arrowhead работать не будет. Далее смотрим на следующий вторник, 29 апреля, и ответ также весьма неутешительный. Нет, в понедельник у нас тоже выходной. Это супер длинные выходные. Я собираюсь выйти прогуляться на улицу, может быть. Может быть. Как вы могли заметить, шведы очень любят отдыхать, и действительно, согласно календарю выходных дней в стране, 30 апреля в Швеции тоже отмечают несколько праздников: День Короля и Ночь Святого Вальпургиса, что действительно может помешать выходу обновления 29 числа, ведь нужно оставить ряд рабочих дней после выхода патча для выпуска экстренных фиксов, если таковые, конечно, потребуются. Соответственно, исходя из этих ответов Баскинатора, на данный момент ни 22 ни 29 апреля следующее обновление не выйдет. Есть и хорошие новости. Небольшое известие от датамайнера Iron Sights гласит, что разработчики тестируют большой пласт контента, и обновление выйдет уже скоро. Сейчас идет большая волна тестирования разработки. Вероятно, готовимся к большому обновлению в ближайшее время. Значит, либо следующий патч выйдет в апреле, но не во вторник, как это обычно бывает, либо уже в начале мая, на его первой неделе. По содержимым патча новых подробностей выудить, к сожалению, не удалось. Во всяком случае, от главы отдела контроля качества с никнеймом Джоджо. У меня есть черновик патчноута, который открыт в другой вкладке, но это не признак завершения. Мы обновляем заметки по мере работы. На вопрос, чем еще занимаются разработчики по рабочим вторникам, кроме в основном выпуска обновлений, Джоджо поделился следующим. Во вторник обычно бывает много встреч, я общаюсь со своими коллегами из Sony, и мы обсуждаем разные вопросы. Также, как оказалось, такие встречи положительно влияют на исправление критичных багов. На прошлой неделе мы придумали несколько способов предотвратить появление таких проблем, как ошибка с автопушкой. Наши коллеги из отдела контроля качества Sony действительно классные. Да, тот баг с автопушкой был действительно крайне неприятным. Если кто не помнит или не заметил, недавно после небольшого обновления она буквально прекращала стрелять после первой же перезарядки. Не сказать, что автопушка используется крайне часто и множество людей пострадало от этого недоразумения, но тем не менее это говорит о недостаточном тестировании, и в принципе в игре могло вылезти что-нибудь да похуже. По теме новых модулей корабля и других этапов прокачки Джоджо сообщил: мы понимаем, что люди хотят больше возможностей для развития, но такие вещи совсем другое дело по сравнению с новым оружием. Тут, насколько я понимаю, речь идет о большем времени проработки таких нововведений, нежели надергивании характеристик оружия в файлах игры, либо вводе нового вооружения. Это логично, ведь нужно грамотно продумать количество времени, которое потребуется игроку для достижения цели, конвертировать это время в количество ресурсов, которые игроку нужно будет собрать и вложить в прокачку. Напоминаю вам о существовании нашего уютного и свободного телеграм-канала. Там вас ждет максимально демократический вайб, общение с товарищами по оружию, ежедневная доза смешных мемов и прочие радости адско-десантного бытия. Подписывайтесь, генерал Браш рекомендует.
Текущая ситуация на карте галактической войны выглядит многообещающе. По итогам массового нашествия штамма «Хищник» сразу на 7 планет 19 апреля мы победили в рамках Гамбита на буровом камне и добавили в общую копилку приказа еще 2 освобожденных планеты. А ночью 20 апреля западные холдайверы нас сменили, выполнив и второй Гамбит на Акамаре, что вернуло под влияние суперземли планеты Кримсика и Тьюринг. На данный момент особый интерес представляет планета Эрата Прайм, и если мы в ближайшее время отстоим ее, то выполним главный приказ, так как 8 из 9 атак подлых жуков уже были успешно отражены. Шансы на это весьма высоки, ведь даже сейчас с меньшим количеством активных адалазов прогресс продвигается очень бодро, учитывая отсутствие ДКС на орбите планеты, а вот количество темной энергии внезапно поползло к 30%, потому как наглые кальмары воспользовались ситуацией и продолжили свои нашествия на ряд колоний суперземли. Но это до поры до времени, как говорится, и до кальмаров очередь дойдет. Настольная игра по мотивам Helldivers 2 получила сразу несколько обновлений. По большей части они касаются именно дополнений к основному набору настолки. Завезли подробности о карточках эмоций, дайверах, артиллерист, инженер и светоносец, а также вражеских юнитах, желчного титана, шатона завода, DLC автоматонов и пронзателя. Общие же сборы данной настолки уже перевалили за 150 миллионов рублей, но впереди еще 2 дня, и лично мне интересно будет посмотреть итоговые результаты. Ассортимент супермагазина на ближайшие 2 дня частично связан с боевым пропуском «Пограничное правосудие». Предлагается приобрести забавную эмоцию «Стреляй», про которую вы часто писали в комментариях, так что не упустите возможность приобрести ее в этот раз. Кроме эмоций предлагают легкую броню GS-11 «Посланник демократии» с пассивкой «Стрелок», легкую броню ИЕ-57 «Адская решимость» с пассивной способностью «Взрыв после смерти», а также тяжелую SR-64 шлакоблокунь с бафом на количество магазинов оружия и ускорением перезарядки. Товары для любителей ближнего боя, боевой топор и оглушающая дубинка. Личный приказ на ближайшие сутки уничтожить 3 жнецов. Настало время нашей постоянной рубрики «Комментарии подписчиков под прошлым видео». Первым на сегодня стало сообщение от подписчика с никнеймом Джои. Вся проблема акселераторной винтовки в отсутствии боезапаса. Его крайне мало, около 27 залпов, если я ничего не путаю. По итогу это оружие с ограниченным числом боеприпасов, словно стратегемное, но по урону до него не дотягивает. В Helldivers 2 в принципе у плазменного оружия маленький боезапас, так что в этом акселераторная винтовка не выбивается из общего ряда, а вот очередь из 3 выстрелов, которые крайне некомфортно контролировать, ее основная проблема. Но данную механику перенесли из первоисточника, игры Killzone, в чем и состояла идея разработчиков. Однако конкретно в наших реалиях такой тип стрельбы лучше было бы заменить на одиночные выстрелы с вводом соответствующего переключателя, либо прикрутить зарядку 3 выстрелов по зажатию кнопки, что на мой взгляд является самыми простыми и быстрыми вариантами решения. Второй комментарий от Фоджи. Исходя из нового главного приказа, можно сделать вывод, что как раз таки на следующей неделе и именно во вторник будет обновление. 99% клянусь. До его окончания считай 4 дня, а это конец понедельника. Также предпосылка к иллюминатам, ведь сейчас ведется стройка репульсионного генератора гравитации, что приведет к полной остановке движения сингулярности, отчего их атаки и добыча темной энергии для сингулярности станет бессмысленно. Наконец-то к их авангарду присоединятся основные силы, что очень многовероятно. Как видно из ответов комьюнити менеджера ранее, на следующей неделе обновлений точно не будет из-за выходных в Швеции, так что лично мои ставки уже на начало мая. Следующий комментарий от Мудрый Малирот. Наконец-то чарджеров фиксанут, а то 12 тонн бесшумной ярости такое себе. Кстати говоря, если очень нужно, с помощью данного мода с Nexus можно уже сейчас пофиксить чарджеров в махровых тапках, до официального решения проблемы. Четвертый комментарий от Кустарус. Да, наши ученые на Пилен 5 точно не накосячат, как это было с Меридией дважды. 1000%, ведь, как сообщало командование, все риски уже сглажены, а с Меридией это были происки иллюминатов. Вот да, точно, происки иллюминатов. И последний на сегодня комментарий от GXVK. Мне кажется, что у броницы Е74 есть еще пассивный навык «Взгляд в душу», вот только я все еще не до конца понимаю, что он делает. Как это что? Внушает ужас в сердца врагов демократии и диссидентов.
А на этом у меня пока все, друзья. Не забывайте ставить свой эцко-десантный лайк и подписываться на канал и наш телеграм. На связи был Кайрон, до встречи в новых видео. Черт возьми, дайверы.